здесь. Привет. Ну и как у тебя дела? Не поверишь, у меня в последнее время какие-то странные звуки в холодильнике. Вон там что-то внутри происходит. Ну так открой, посмотрим, что там. Только не это! Уйди! Уйди! Нет! Не трогайте меня! Зачем тебе стреляй, конечка? Нет! Убери! Это просто ужас! Стоп! Зачем тебе это? Держись, Серёг! Я что-нибудь придумаю! Привет, сосед, можно я возьму у тебя оружие? Да, возьми. Спасибо. Ага! Сосисочный портье. Серёга в заложниках, повязанный сырной косичкой и заклеенный ртом лентой. Хмурая куриная ножка, сидячим на сырном троне. Чтобы вернуть своего тупого дружка, ты должен меня победить. Ладно. 3, 2, 1, бой! Что ты творишь? Отстань от меня! Помогите, спасите! Он хочет меня съесть! Сейчас я тебя догоню и спасу! Попался! Ай! Нокаут! Мать моя лошадиная. Его в темницу немедленно! Идея! Итак, я пробиваю дырку поверх темницы, даю люлей помидору и... Стража, схватить его! Стража, схватить его! Умри! Я от тебя живого места не оставлю! Да, никогда не буду есть курятину! Беру нож, разрезаю косичку, беру гранату, открываю, бросаю. Пока, сосисочный портье. Я не портье, у портье совершенно другой акцент. Ой. Эй, Рома, смотри, что я принес. Это ужас! Нет! Помогите, помогите!